Добрый день. Здравствуйте, Сергей. Да, Сергей. О чем хотите поговорить? Ну, у вас известная тема. Я смотрю ваш канал. Угу. Есть какие-то замечания? Замечания? Да вроде нет. Все понятно. Ваша тема понятна. Ваша точка зрения совпадает с моей или она противоположна? Противоположна. Противоположна. Тогда с вами будет интересно поговорить. Как вы считаете, то есть вы считаете, например, что Россия не нападала на Украину? Я считаю, что нас травили Америка, Европа. Каким образом? Ну, постоянно подогревали. Ну, я думаю, вот если бы не Америка, но Украине майдана не было бы ничего, мы бы так и жили спокойно, мирно, как. А при чем здесь Америка до, до майдана? Э, как э, майдан э, появился в связи с чем? Ну, в связи там постоянно подогревали даже все лидеры майданов. Американское посольство посещали. Причем здесь подогревали? А... Майдан на что был направлен? Майдан возник после того, как Украина не подписала Евроассоциацию. Янукович. Не Украина, Янукович. но ну, люди Янукович. вышли и потребовали, чтобы он выполнял э, закон. Президент должен выполнять закон или нет? Какой закон? Э, закон о внутренней и внешней политике. А у вас Евросо... Евросоциация прям в законе была говорила? Да. да. Ну, он мог, э, то есть прямо в законодательном э, подписании Евросоциации. В 10 году, рад, э, он был еще, ну, есть такой закон 93-го года, а в 10 году в этом законе Путин, о, Янукович убрал оттуда... Э, пункт о стремлении в НАТО, Украина перестала хотеть. Вот это, кстати, сразу же вам ответ на вопрос. Вернее, не вопрос, если вы решите утверждать, что Украина вот хотела в НАТО, один из предлогов, чтобы Россия напала на Украину. Нет, после 2010 года Янукович убрал этот пункт из закона о внутренней и внешней политике. Поэтому, А в этом законе и он и шел на предвыборную кампанию свою с целью евроинтеграции. Евроинтеграции. Но, Но э, там ведь не обговаривали сроки вступления. Сроки чего? Сроки подписания евро. Окей, ладно, не обговаривали сроки. А на каком основании он начал э, подписывать соглашение в, этот, в торговый союз? Зона свободной торговли. В торговый союз это российский. Ну, у нас была зона свободной торговли между Украиной и Россией. Нет, не и, зона свободы. <плеводит> у вас есть торговый союз со странами СНГ. Слышали что-нибудь о нем? Он не торговый союз называется. Он таможенный, он таможенный союз. Таможенный. Вот, таможенный. Таможенный, союз. Общем, таможенный союз На каком таможенный. основании Он нарушил закон О внутренней и внешней политике Не подписал закон о, этот, Евроинтеграцию Но начал готовить документы К подписи в таможенный союз На каком основании Кто я ему, дал, не кто не ему дал такое право Подготовки таможенного союза Я не слышал честно говоря, Трудно сказать а вот э, Евросоциация, ну, как там отложили, они решили уточнять, им просто он не подписал. Еще раз говорю, отложили, но он начал готовить документы для таможенного союза. Ну, а чем он был вам не выгоден, таможенный союз? Он нарушил закон. Надо почитать. Почитайте, это, почитайте. почитайте. Но, э, таможенный... Подождите, это внутреннее дело Украины. Как это, не оправда... как это оправдывает российские действия? Смотрите, там ведь э, у нас были очень серьезные кооперационные связи, кооперация предприятий Украины и России. Это раз. Во-вторых, если бы вы подписали ассоциацию, то у вас открылся бы рынок для Европы, mm -hmm. европейских товаров, правильно? И они бы все, естественно, хлынули в Россию. Потому что у нас был, была беспошлина торговля. Россия закрывает границу и все. Вот поэтому он не подписал. Кто? Янукович. Он Я понял, спрашиваю, что... как это оправдывает нападение России на Украину. А, а, а прав... это повлияло на то, что у вас начались протесты. Начался Майдан. Янукович был свергнут, Это наше внутреннее свергнут. дело. Янукович, Янукович не был свергнут, это, это раз. Нет. Второе, э, то, что там Янукович убил... Я может, договорю просто? Давайте. Дело в том, что э, восточные регионы, вот особенно Крым, они резко стали протестовать против э, отстранения от власти, как угодно хотите. Да вы что? Да. Где? В Севастополе там, по-моему, 50 тысяч на митинг вышло. На, присо... на присоединение к России. Они не, требовали... Нет, они не требовали вернуть Януковича. Никто не требовал вернуть Януковича. От него ну, даже а его там... родная партия открестилась, партия регионов. Но они э возмущены были вот таким отстранением, они называют это переворотом. Вот я, я смотрел митинг хорошо Хорошо. Почему ну, они там. не требовали возвращения Януковича? Почему они вышли сразу с заявлением о присоединении к Российской Федерации? Нет, не сразу. сразу нет, нет, там, не сразу. сразу. Там я смотрел митинги эти. Там сначала они просто говорили о том, что надо осуждали этот переворот. Почему? Когда? Это... Ну это было, я так думаю, в феврале. В -го феврале. Да. 26... 26 февраля возле Симф... Симферопольского парламента, возле Крыма. парламента был многотысячный митинг в поддержку Украины. Ну там было противостояние видел. Там был парламента. многотысячный митинг в поддержку Украины с украинскими И флагами. Ну, это крымские татары, да, там Вышли. А в ночь с 26 на 27 российские военные захватили крымский парламент, начали стягивать туда за уши крымских депутатов. Об этом рассказывал этот Стрелков, как они туда депутатов стаскивали, чтобы принять решение об этом, о проведении референдума, так называемого. Ну, референдум там не сразу был принят. Там сначала 16. Было... Шестнадцатого... Нет, 16 марта был так называемый референдум. референдум? А шест... 6 марта было принято да. постановление. Вы читали это постановление? А, я постановление дочитал. Читали? Дословно не помню. Что, что в первом пункте было написано? Дословно не помню. Вам прочитать? Прочитать. Давайте. Мне... Я, хочу... Не, не я хочу, чтобы не вы не мне, не мне один момент пояснили. Там однозначно в Крыму большинство было очень недовольно действием Майдана. Понимаете, не только в Крыму. Вот у вас э, Кто расход... так решил? А? Кто так решил, что они были недовольны. Они. Ну, так в Севастополе 50 тысяч человек вышло. При населении города 240. Э, сколько населения в Крыму? Э, я беру Севастополь. Нет, там 50, сколько, 50 сколько тысяч... населения в Крыму? 2,5 миллиона. миллиона. 50 тысяч может решать за весь Крым? Нет, ну да, мы же берем один город. Они все. Что в других один городах тоже, наверное, выходили. Что? В других городах тоже выходили? Ну, в Симферополе там явно не Сейчас я найду вам Помните, толпа вот такая показывали около парламента Она там как волны колебалась. То есть там были и пророссийские настроенные люди, и были проукраинские настроенные люди. В Ялте выходили, я видел, и в других городах выходили. В Кирчи был этот митинг. Помните, у вас в памяти Майдана там выступили, такая была журналистка Седова. Ее там яйцами забросали. То есть там пошли, пошло недовольство. Но в Севастополе просто массовое оно пошло. 50 тысяч, при том, что население города всего 240 тысяч. Было. Это очень много. И вот дальше пошло, раскол у вас в обществе пошел. А потом уже дальше все покатилось и поехало. Сейчас, одну секундочку. Ни одно у меня такого вот вопроса интересного. В моем городе, значит, Вы куда? О! Э, а, нет, продолжилось. Да, я тоже думал, что сейчас это э, оборвется. Э, так, есть. Вот постановление от 6 числа. Э, смотрите, э, это постановление э, от 6 марта э, о проведении общекрымского референдума. Да. А теперь слушайте внимание. Первый пункт. Вот Верховная Рада автономной Республики Крым постановляет первый пункт ⁇ войти в состав Российской Федерации в качестве субъекта Российской Федерации. Это как? Ну а как иначе было? Возможно, войти, вернуться в состав... Подождите, России. а откуда они, им известны результаты референдума? Еще раз. Вдумайтесь... Автор, автор. Вдумайтесь, а нет, вдумайтесь в пункт, в текст. В первом пункте вдумайтесь. Войти, она постановляет уже, все, Верховная Рада уже постановляет. Войти в состав Российской Федерации в качестве субъекта, субъекта Российской Федерации. А второй пункт, назначить на 16 марта 2014 года общекрымский референдум. Это как? Первым пунктом она уже постановляет войти. А вторым назначить выборы. А ну, поясните мне. Интересно, да. Да, интересно. Ох. Но там еще преамбула есть. Ну, прочитайте преамбулу. События, произошедшие в феврале 2014 -го я года, читаю, читаю, но резко читаю, обострили буду... общественно-политическую ситуацию в Украине. Захватившие результаты антиконституционного переворота власть, националистические силы грубо нарушают Конституцию и законы Украины, неотъемливые права и свободы. Кстати, можете мне пояснить, какие, этот, что из Конституции нарушили люди на Майдане? Ну, что? Януковича. Его не отстраняли. Ну, как сказать, тогда я не знаю, каким словом еще. Ну. Там же у вас что что что, нару подставить. что нарушили? Нет, что нарушили? А 108-я статья у Конституции Украины, по-моему, 108-я. Четыре причины могут быть смерть, болезнь, отставка или. Его никто не отстранял. Почитайте постанову от 22.02.2014 года. Ну, понятно, но он власть-то не смог больше руководить страной. Кто? На... Янукович. Вместо него назначили тручи. Ну, на основании чего? На основании что того, не того не что, не он что он самоустранился. Как называется человек, который не хочет выполнять работу, отказывается выполнять так... работу? Вот у вас и должна быть пятым пунктом статьи самоустранение. в девяносто шестом году, когда писали конституцию, тогда еще не знали, что придет настанет такой момент, когда у нас президент не захочет выполнять Согласен. свои обязанности. Согласен. Ну. Согласен. Так вот, надо было сначала принять ввести поправку к Конституции пункт пятый самоустранение, потом а в это время страной кто будет управлять? А в это время это. Вы знаете, какая Может, процедура это... изменения в Конституции? Вы знаете, какая процедура изменения в Конституцию? Ну, какая бы ни была. Что значит, какая она. А кто в это время будет исполнять обязанности президента? Ну, представитель Верховной Рады, глава На президента. каком основании? Ну, как бы то ни было. Что... Подождите, что значит, как бы то ни было? Вот, вот на основании того, что президент отказался выполнять свои обязанности, Верховная Рада постановила, то есть она даже не постановила, она зафиксировала, что Янукович отказался выполнять свои обязанности. А следующим своим постановлением она этот, приняла решение назначить перевыборы президента. Да, она это сделала буквально за пять минут. Так что за делать. пять минут? Ну, это постановление было простым голосованием Верховного Рады. Вы являетесь юристом, э, ну, наверное, или консту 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 конституционщиком? Я конституционного суда? Нет, не являетесь. Нет, юристом. не являетесь? А, а почему вы так смело заявляете, вот, что было что-то нарушено? Ну, вот... Ну Я вот что, знаю, на основании чего? Из общей практики у вас есть четыре э, пункта. На кстати. основании чего это было? Смотрите, на мы основании вам... этих четырех пунктов можно отстранить президента. И на основании этого Россия на... развязала войну? Нет, на основании этого это было воспринято как государственный переворот. Кем, кем, разв... кем воспринято? Протесты... Хорошо, протесты да, давайте, востоке, давайте предположим, давайте предположим, в Украине произошел государственный переворот. Предположим, вот даже предположим, Россия является подписанным там Хельсинских соглашений? Хельсинских 73-го года? 74-го. 74-го? Не, 75-го, а 74 й это резолюция 3314. 75-го года. Хельсинские... Да, для, для безопасности и в Европе тогда было. -то там, э, там уважать Советский суверенитет, Союз. Э, принцип вмешательства во внутренние дела э, другого государства, ну, да, да, да. Э, не нарушать его границы. Она же подписывала это согла... э, соглашение. А, да. И. Советский Союз подписывал. Э, а в. Э, в 91 первом ну, году нет, э, нет, смотрите, в девяносто году э, в Беловежское соглашение, когда подписывали три президента, они э, там есть в этом соглашении есть, что они э, являются продолжателями принципа Хельсинского соглашения, то есть переподписали они эти страны. Ну возможно, возможно. но на каком основании Россия вторглась в личные дела Украины? Я еще раз говорю, предположим, что там был переворот. Какое это право дает ей проявлять агрессию в отношении Украины? Дальше, дальше уже раз у вас не не была соблюдена Конституция, дальше уже как бы государство потеряло легитимность, понимаете? Да вы что? Соответственно, соответственно уже вот вы спрашиваете, на каком основании уже об основаниях речь не есть. Хорошо, на каком основании, если у нас государство потеряло... Я просто помню, маленькую ремарку, я просто помню, как у нас пытались отстранить Ельцина. Полгода, наверное, или три месяца до бодяга шла, импичмент, комиссии, расследование и так далее. Хотя он был вообще невменяемый уже, пья... ну, больной, он не управлял государством, это ужасу было. И не набрали там несколько голосов, так и не сумели. Почему вас это нельзя было так же сделать? У нас были перевыборы. Путин признал Порошенко. Ну, сначала надо. Подождите, было... а, Путин признался Путин признал Порошенко. Ну, я не в курсе. Как Вы, не наверное, в курсе? Если он с ним встречался в нормандском формате, вместе Порошенко, Меркель, Оланд и, и Путин были. Ну а куда деваться? При чем тут куда деваться? Путин признал выборы Порошенко? Он э, как мог это сделать? Что значит, как он мог это сделать? Поздравительную телеграмму прислать или что? Нет, он с ним встречался как с президентом. Это значит, а, что как он признает Порошенко я президент. президентом Украины. Власть в Украине легитимная? Специальный вакт не выпускается по этому поводу. Власть в Украине легитимная? Власть в Украине легитимная или нет? Я не знаю, как наши руководители... Ждем. Будемо вважати, що йому пощастило. Вже приперти до стінки, і ну, просто вже нема що відповісти. До речі, він сказав, що він дивиться мої випуски. Ну, нехай подивиться. І можете, до речі, йому написати вашу думку. Я взагалі не розумію, чому вони пхаються во внутрішні діла України.